там. Поедем?
Тихо. Пусть отдыхает. Фух. Сейчас подогреем ее. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Самый сложный участок у нас. Костра осталось совсем чуток. Тихо. Застряли, да, по-любому застряли. Застряли. Там не застряли. Так, еще один тренировка. Давайте, сидите в машине. Маленький куб вкусные косульки? Маленькая куба у меня. Какая у меня маленькая куба получится. Моя маленькая. Всем привет, ребятки. Сегодня маленькая куба. Я маленькая. Видите, какая она маленькая. Маленькая. Я тебя большая тятка. Какая это маленькая куба. Куба маленькая. Мозгов нету еще. Привет, потащи меня свои потащи. Привет, я поняла, кушает какашки, она тоже в маленькой группе. Нет, это он маленькой группе. Я-то тихо. Это в окном. Всем привет. Сегодня маленькая куба идет в маленькую кубу, а большая куба идет. Я тут. Большая. Ай, большая. Всем привет. Всем привет. Ну, блин, неудобно. Там Кока, встань, надо куртку снять и пить. Как? Что, папа? Чуть-чуть. Там только остался ехать. Костер будет. Кока, сядь на свое место, надо куртку снять. А мне куртка? Куртку опущенную. Какая? Мою, которую я иду большой куртку. Я иду большой куртку. Ань, как водичка. Подожди. Да, дальше нос поит. О! Дайте. Какая маленькая куба была. Нет, сейчас прямо. Сколько? Мне надо все попасть. 1, 4, 5, 6, 2. Это большой маленький. Это внизу кубы.
Не надо, давай. Так, я вот так вот смогу положить его. Это панка. Ой, это хороший тоже. Нафига? Осторожно. Ну как будем сидеть? Как? Как будем там сидеть все? А, нет, это не пойду. Да, ну ты что ты? Ой, Будем сидеть. вот и где. Видите, сколотить. О, а так снег. А так снег. Сейчас будем сюда. Да, да. Пап, надо? Нет, нет. Все. Ладно, ехать дальше. Поехали. А что ты туда? Уже поехали. Если может быть, это выложится. Мама, мои памятки. Давайте пускай. Парень, сядьте нормально, нормально, сядьте, сидите. Да, не слабо тут. Прибор.
Успокойся. Вроде потише немножко. Это большой. Все потише, Егор. Успокойся. Щит такой там. Действительно столб. Опа, УАЗик ехал на это. УАЗик там он стоит. Дострел, не дострел. Ёпти, чё он там? Ну, еще не объедет. А чё, как его будем взять? Вот в чем вопрос. Бля, да уж. Строить будем. Большая я, а ты маленькая. Кто победит, кто и станет с большой крупой. Оставь, кто стал, ты маленькая говорит.
не будет строить. Кто победит, кто и будет с большой коробой. Астар! Внимание. Марш. Все, я победила. Большая куба стала полена. Сцепление сгорело. Да. Есть кто-то? Ай, наверное. Есть? Сцепление сгорело. Ветер никакого. А теперь у нас будет трех машин таких. Я победил! Я победил! Тебе давай еще. Да, оставь, ты маме будет говорить. Оставь. Нет, я хочу. Давайте. А я. Оставь. Давай. Победил Полина Грубо. Тебе еще один раз. Кто победит, той станет. Я. Оставь. Внимание. Самолет. И сколько я все папе расскажу. Не трогай, вот. А я тебе таких куплю много самолетиков. Тебе куплю такую машинку, чтобы ты куда-то Егор! Не трогай! Как красавица! Да, буду! Плохой там подумай. Ну папа сейчас придет, а все расскажу. О, все. Я с тобой не все. Осталось чуть-чуть. Как его взять, а? Самолетик. Нет, какой? Я все расскажу, что ты уточку трогаешь. Ломай. Это не утка. Это просто мотыка. Вот такая надкрутить. Не трогай, я тебе сердце чувствую. Попроще. Положи, я все. И ничего там не трогай. Я хочу вот это съесть. Вот это ты можешь умереть. Ну все, давай, Кать. Оставь! Внимание! Икон, будем драться. Кто скажет? Нет, не буду! Внимание, Маш. Я не буду драться! Ребятки, ну-ка тихо. Тихо, чтобы тихо было. Объезжать надо, сидеть тихо. Егор в особенности. Сядь на место быстро! Я хочу самолетик. Дай ему... А, это не надо, он прицеплен, но с иголкой его нельзя. У него иголка там у тебя воткнется в руку. Орать потом будет. Спокойно, все. Не надо ничего, такие самолетики. Нам сейчас объезжать нас, сидим тихо и молча. Не знаю, как его объезжать сейчас будет.
Понял? Понял, но я не понял. Где наша дорожка? Вот наш местечко здесь. Почти доехали. Здесь. Вот она, наша дорожечка. Здесь ездим. Да. Почти. Сейчас я соберусь тут малыш. Отлично. Да, наше местечко. Пройдешься? Пройдешь? Пройди. Здесь никто и там не сожрет. Все-таки мы почти пробились. Валин, там что? Сзади? Нет. Видишь, маленький. Ух, как я качается. Ничего, ничего. Очень качается отсюда. Ой! Что это было? Что это было? Осторожно. Осторожно, близко не подходи. А что ты еще не? Ну, интересно. Спить начинаем. Не бойся. Не бойся. Что ты спишь?
бойся, я вперед не поеду. Иди сюда. Я тоже полина. Стоите вот здесь, стоите вот здесь. Ой. Не заеду. Не бойся. Опять заглохло. Ну, есть дофига еще. Зеркало. Несем зеркало. Ух ты. О ты, о ты. Всё-таки. Все, замучился. Ух.